Страх возникает перед забыванием и непониманием своей божественной природы. Ты не тело, ты душа. Ты не внутри тела, тело внутри тебя. Ты не в космосе, космос внутри тебя. Ты бесконечная душа. Не у тебя есть душа, у тебя души есть тело. Воспринимая себя телом, возникает страх перед смертью, потерей тела. Так ты привыкаешь к конечности и завершению себя, отделяясь от своей божественной природы. Удерживая бренное, теряешь вечное. Осознавая себя вечной душой, страх смерти растворится сам собой. Не забывай свою бессмертную природу. Живи, танцуя, перед иллюзиями смейся, наслаждайся и сияй. М часть тебя, не забывай себя.